Дональд Трамп анонсировал телефонный разговор с Путиным в ближайшие несколько дней. Президент США вновь заявил, что он намерен добиться урегулирования украинской войны и дал понять, что он готов перейти ко второму этапу санкций против Москвы. Что из себя представляет первый этап, Трамп не пояснил. При этом ни сроков, ни деталей он вообще ничего не озвучил. Но, как рассказал глава американского Минфина Бессон в пятницу, Трамп обсуждал введение вторичных санкций против покупателей российской нефти и газа с главой Еврокомиссии Урсулой фон дер Ляйен. Ну, то есть речь не о том, чтобы наказать Москву, речь о том, чтобы наказать союзников Путина. Вашингтон готов действовать, но исключительно в связке с Брюсселем. Awesome. Новий ультиматум від Вашингтона, але поки без конкретних дій. Сполучені Штати заявили, що готові нарешті посилити тиск на Росію, але за однієї умови лише якщо це ж зробить і Європа, яка на думку штатів має обкласти митами Китай та Індію. Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери пішли за нами. Сказав міністр фінансів США Скотт Бесент в інтерв'ю телеканалу NBC News. За словами Трампівського чиновника, подальші тарифи та санкції щодо тих країн, які купують російську нафту, приведуть путінську економіку до повного краху. Насправді Бесенд правий, і реакція Соловйова на його слова це доводить. Вот Кременчукский, Крюковский железнодорожный мост. Почему-то опять работа автомобильным параллельно. Значит, добить надо. Вообще надо все добивать. Понятно, что сейчас мы же видим, как нацисты дают, обсуждают, и они дадут все дальнобойно. Но назовет они его произведенным на Украине. Но будем мы опять там расфигачивать очередной завод, заниматься нашей системой ПВО. Но выступает в прямом смысле этого слова, там, Бессент или как он там. И начинает говорить, что вот вопрос, что рухнет первым. Российская экономика, после как мы ведем все санкции, или украинская армия. Почему-то считаю, что если нам сейчас ведут все возможные санкции, мы сядем за стол переговоров. Да мы просто ядерным оружием тогда жахнем и все. Вот этого же зовут Бессент, да, Бессент. Да пошел он. Ого, Владімір Адольфович взагалі не стримує себе у зверненнях до американців та ще й до чиновників із адміністрації Дональда Трампа. Можливо, їм варто показати це відео, щоб ті санкції нарешті запрацювали.